погружаюсь в состояние утраты чувства расстояния, времен, законов и причинностей, чтоб снова стать самой невинностью, отбросить страхи и сомнения и плыть как будто по течению туда, где только начинаются все эти в нас поползновения, чем в самом деле в нас являются все эти взлеты и падения. Я падал в преисподню страха, я весь в такую точку сжался, в такую невозможность краха, в которой я распоряжался. Погибнуть мне или смириться, а лучше стать самим сражением, в нем силам зла и света слиться в одну победу с поражением. Я стал борьбой за выживание. Какое к черту тут смирение, когда в мозгу размежевание, а в клетках память о старении. Я окружен земли границами, посажен тьмой на цепь сознания, дневные сны смурными лицами все время требуют признания. Но я и так само забвение, чему настырность их старания. Раз невозможно примирение, то я уже готов к изгнанию. Мне визу, паспорт и прощание, любите, помните обещание и синий штамп невозвращения, как индульгенция прощения. На свободу с чистой совестью, любовь, поэма в жизни, повести, монетку бросить полагается, но у меня не получается. Не то валюта вся дотрачена, а в этот раз и так все схвачено. Уже все вещи упакованы и от забвения застрахованы. Ах, эти поиски, сомнения, победы и преодоления. Себя найти, конечно, нужно, но нам не сделать это дружно. Всегда и всюду в одиночку. Нашел и можно ставить точку. Так нет же, нужно поделиться, душе не терпится излиться. И злиться не на что, ребята. Все то, что на душе, то свято. А что отдал, к тебе вернется. Кто так сказал? Да он смеется. Ты снова пуст и снова светел. Ты так на вызов лишь ответил. И вновь себя искать дорога тебя уводит от порога. Пороги дороги, дороги, усталость, стрессы и тревоги. Бывает, что уже и ноги нас не несут, и только боги нам силу вновь идти дают, бросая подати минут. Еще чуть-чуть, еще минуту. Быть может, помогу кому-то, пусть не слабеющей рукой, а только лишь одной строкой. Я не ищу себя отныне, меня уже и нет в помине. Я в состоянии полета, мне не нужна земля для взлета. А если нужно оттолкнуться, то мне достаточно проснуться.